Так, песня, которую поет Passenger, Let You Go. И вот немного сведений о самом этом певце. Настоящее его имя — Майкл Дэвид Розенберг. Это британский певец, музыкант и автор текстов. И, собственно, их было двое в группе. Потом она развалилась, эта группа. Ну, вот сейчас он, этот сингл «Let You Go» достаточно популярный, хотя он был выпущен еще в июле 2012 года. То есть у него большая популярность. «Let You Go» можно перевести многими способами. «Отпусти ее», «Дай ей уйти», «Позволь ей уйти». «Let» – это неправильный глагол, который переводится «позволять», «разрешать». Или, если он стоит в начале предложения вместе с объектным местоимением, местоимением в объектном падеже, например, let us, сокращенно let's, let's do it, давайте сделаем это. Или вот знакомая песня под названием Let It Be. Битлз или Джона Леннона эта песня, да, которую тоже можно перевести как «прими это», «позволь этому быть» или «будь, что будет». Итак, первый куплет, начало песни начинается со слова well, которое переводится вообще, как мы знаем, да, хорошо, но здесь оно играет роль междометия, ну, можно сказать, ну, и так. Итак, нам только нужен свет, когда он затухает, да? То есть burn – это гореть. И low – низкий. Вот это выражение burn low переводится как затухать, гаснуть. Какие времена здесь использованы в этих трех строчках? Это is burning, это present continuous, то есть действие происходит в настоящий момент, и это процесс. Когда свет затухает, то есть it – это заменяет слово light, да, свет, когда свет затухает. When it starts to snow – здесь у нас время present simple, третье лицо, единственное число it, да, и вследствие этого появляется буквочка s на конце у глагола start. When it starts to snow, когда начинается снег. When you let you go, когда ты отпускаешь ее или когда ты позволяешь ей уйти. Здесь у нас уже идет и форма изъявительного наклонения, то есть здесь есть подлежащее you и сказуемое let. А в нашем названии let you go там начинается без подлежащего, то есть это повелительное наклонение, что позволь ей уйти, отпусти ее в форме повелительного наклонения. И слова, вот слово miss имеет два значения. Это скучать, тосковать, I miss you, видите, такой тоскующий песик. Или опаздывать, пропускать, да, то есть I miss the bus. Это значит не попасть на этот автобус, опоздать или как по каким-то другим причинам, да, то есть не успеть, не опоздать на автобус, не попасть. Burn – гореть, зажигать, low – низкий, burn low – гаснуть, затухать. Следующий куплет. Здесь у нас времена. You have been high. Это have been, это present perfect. Да? То есть понимаешь, что тебе было хорошо. То есть это вот уже совершенное действие на данный момент. Важно, что ты пережил этот опыт, когда у тебя было хорошо. You are feeling low. Are feeling – это present continuous. Действие, которое подчеркивает, что это процесс. Оно происходит в настоящий момент. Are feeling. You are missing home. И ты скучаешь. Тоже подчеркиваем такой вот, подчеркнута такая отрицательная заставляющая этого времени, да, то есть, может быть, не столько в настоящий момент это происходит, сколько вот такой вызывающим отрицательной эмоции. Это тоже возможно использование такого времени, как present continuous. You are missing home. В конце у нас будет таблица, мы посмотрим. Это вот у нас эта табличка. Вот у нас, давайте посмотрим, какие у нас вообще времена использовались в этой песне. Это, ну, естественно, present simple, самое простое распространенное время, да, вот you let,
ты позволяешь. Everything you touch surely dies. Everything dies. Да? Это present simple. Past, даже прошедшее время здесь тоже есть. Вот с образованием прошедшего времени правильный глагол окончания ed. You loved. То есть потому что ты любил ее слишком сильно. And you dived too deep. Dive – это нырять, погружаться. Ну, типа погружался в эту любовь слишком глубоко. И также будущее время здесь используется. Это глагол will в сокращенной форме, две буквочки L. И сам глагол you'll make a dream last. You'll understand why. Ты поймешь в будущем времени, почему. You'll make a dream last. Твоя мечта будет длиться долго. Этих времен нету, здесь вот пусто, пусто у нас, да, вот оно, perfect, you have been high, то есть тебе было хорошо, да, то есть high, высокий, ну, иногда используется в значении такое быть под кайфом, да, под каким-то наркотиком, какими-то такими веществами, да, но здесь оно просто имеется, в песне имеется в виду, что тебе было хорошо. Или вот you are feeling low, ты чувствуешь себя подавленным, то есть чувствуешь low, низкий, да, то есть чувствуешь себя подавленным. You are missing home, ты скучаешь по дому. Все, больше других времен нет. То есть вот эти только группа simple, present continuous и один раз используется present perfect. Вот я тут сделала более выделенные формы красненьким, чтобы было видно. Вот это present simple, starts, let, touch, dies. Да? Everything dies. Все умирает. Которое ты касаешься, все умирает. It's burning, are feeling, are missing. Это present continuous. Have been, это present perfect. Ну, have been burning, нету такого. То есть можно беленьким было сделать. Ну, ладно. Ну, вот это прошедшее. Loved, dived, will make, will understand, future simple. И все, здесь больше никаких времен нет. То есть по временам это достаточно простая песня. Ну и вот давайте посмотрим значение прилагательных. Slow, fast. Slow, вот они такие медленные. Это tortoise and snail. Или вот cheetah, как вот быстрое значение fast, fast. Или top, вершина, вверх, bottom, дно. А, вот они используются. Staring at the bottom of your glass, уставившись в дно своего стакана. Glass, здесь имеется в виду стакан, может быть стекло еще. Да? Будущее время you'll make a dream last, вот оно идет, will make. But dreams come slow, приходят медленно, вот они slow и fast прилагательное, а уходят быстро. Вот опять табличку, чтобы видеть все это, так сказать, вот в таком глобальном масштабе, как эти времена. Давайте посмотрим. Группа simple – это констатация факта, да, вот у нас есть. Там, где нам нужно подчеркнуть процесс, и этот процесс в настоящем времени вот, да, происходит, вот у нас есть present continuous, где есть завершенность, да, вот такой опыт пережитый, то, что было хорошо, you have been high, это перфектное время, и все. И еще, может быть, вот интересно было бы посмотреть, что everybody и everything, хотя переводится на русский множественным числом, то есть каждый, все, употребляется с глаголом в единственном числе. То есть, если это present simple, то нуждается в окончании s. Everything, если глагол to be, то форму третьего лица единственного числа. Ну, и вот здесь вот everything surely dies. То есть, sure вообще переводится как уверен, уверенный. Но surely это как вот конечно, да? Обязательно. Everything обязательно dies. Все. Несомненно, конечно, умирает. Ceiling. Вот такой красивый звездный потолок. Ceiling. И stare. Глагол смотреть пристально, уставиться. Вот они тоже используются в этой песне. И их легко запомнить, пользуясь этими картинками.
Ну, а теперь послушаем и подпоем. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. The bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark. Same old empty feeling in your heart. Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep. Cause you loved her too much and you dive too deep. Ну и надеюсь, вы правильно вставили эти выражения, которые здесь были. И повторяю эту песню много раз, просматривая это видео, если что-то забыли. Вы сможете выучить ее, эту песню, и использовать выражение, например, там let you go, да, или miss, I miss you, feeling low, то есть много всяких интересных выражений использовать в своей речи. Удачи вам в изучении английского языка!